Снова реконструкция деревенского дома, на этот раз Столбцовский район. Типичный чердак деревенского дома выглядит вот так. В данном случае выходили мы не возле конька, а чуть-чуть сбоку. Делаем безопасный проход и выходим через шифер. Вот так эта красота выглядит сейчас внутри. Как видите, ремонт в самом разгаре. Огромный опыт у нас уже в деревенских домах устанавливать такого рода печи. Астов Алиса, да-да, снова она. Посмотрите, что пол еще будет приводиться в рабочее красивое состояние, поэтому актуален вот этот лист, который мы кладем перед печкой. Он может быть стеклянным. Регулировка по высшему разряду. Сколько стоит под ключ? Степан знает, присылайте фотографии, проекты, посчитаю смету и отправлю ее вам.